Афанасий Афанасьевич Фет, деревня. Люблю я приют ваш печальный, и вечер деревни глухой, и за лесом благовест дальний, и кровлю, и крест золотой. Люблю я немятого луга, к окну подползающий пар, и тесного тихого круга, не раз долитой самовар. Люблю я на тех посиделках старушки, черпец и очки. Люблю на окне, на тарелках овса золотые злачки. На столике, близко к окошку, корзину с узорным чулком и по полу резвую кошку в прыжках за проворным клубком. И милой застенчивой внучки красивый девичий наряд, движение бледненькой ручки и робко опущенный взгляд, прощание смолкающих пташек и месяца бледный восход, дрожание фарфоровых чашек и речи замедленный ход, и собственной выдумки сказки, прохлады вечерней струю, и вас, любопытные глазки, живую награду мою.